Экологическая ситуация в Днепропетровской области, как это, наверное, этот вопрос интересует всех, особенно жителей этого региона, и мы понимаем, что мы все должны сделать для того, чтобы действительно ситуация улучшилась. Поэтому мы сегодня посетили ряд предприятий, посетили вот. Спасибо за приглашение. Горный университет. Мне особенно это приятно, как геологу по образованию, как бы побывать. В этой среде пообщаться со студентами, с молодежью геологической, с людьми, которых, знаете, вот светлые яркие глаза, которые вот, любят свое дело. Вы знаете, я уже обратил внимание на несколько проектов, которые однозначно мы будем сотрудничать в этих направлениях. Не буду сейчас говорить более детально конкретно, но то, что разработки очень интересные и очень эффективные, это однозначно, это вот с первого взгляда видно.